А Куда собрался? А? Чего вы куда кричите? собрался? Чего вы я спрашиваю? Кричите, выходи с машины. Вы кричите? С машины выходи. Я говорю, что вы кричите? С машины выходи по-хорошему. Я не понял, что кросс даем? Нормативы кросс? или что? Какой кросс? Нормативы вы кричите, сдаем. Вы кричите, Со мной пойдем. Куда пойдем? Разбираться с тобой пойдем. Со мной пойдем? пойдем. Что это за марафон? Уважаемый. Что это за марафон? Я прошу прощения. Не кричите. кричите за мной пойдем. За мной, я, говорю, пойдем. Я никуда за вами не пойду. Я говорю так, либо вы сейчас да. по-нормальному. вспоминаете, кто вы такой. Лейтенант. Чем полиция, вы здесь занимаетесь? Ряпцев, да. за мной. Да, я сейчас покажу все, чем я занимаюсь. Рябцев. Я говорю, подойдите. Скажите, пожалуйста. Вы с марафона сейчас или что? Говорю, что подойдите. это за выступление? Я говорю, подойдите, пожалуйста. Что это за выступление? Я говорю, подойдите, будьте добры. Я прошу прощения, подойдите. Обняться пожалуйста. или что не с вами? надо. Со мной внимание. Куда еще ближе к вам подойти? Я же говорю, отработка Харьков, Читайте области. Куда вы собирались уехать? Александр, как у вас получится? Для вас не имеет значения, Рябцев да. Куда вы собирались уезжать? Я никуда уезжать не собирался Вы остановили водителя Да Вам напомнить, что вы должны сделать? Представиться, да Это произошло? Я подошел, говорю, добрый день Лейтенант что вы... полиции Рябцев Что вы говорите? Да Потом дальше, что надо сделать? Я Дальше по процедуре ну, рясы вспоминайте, узнал, берите в руки себя. Узнал вас, и, сказал. И забыли что, все на свете? Пожелал счастья в пути. Может, Вам удостоверение показать? Удостоверение, причину остановки. Я сказал. К машине. Я рябцев, говорю, уважаемый, рябцев, будьте добры, я никуда не пойду, давайте мне не будете командовать, пожалуйста. Давайте так, Рябцев, либо вы сейчас берете себя в руки и вспоминаете, да. зачем вы выходите на работу, уважаемый. либо я потрачу свое личное время для того, чтобы вам это напомнить. Поэтому я вам очень рекомендую собраться, да, вспомнить, да. зачем вы здесь находитесь, я взять же... эту отработку и пойти закончить то, что вы начали, Рябцев. Я говорю, будьте добры. Я, я, говорю, подойдет, я, я подойдет. говорю вам по-хорошему, мой автомобиль открыт, пройдемте, вы, Рябцев, сейчас выполните свою работу да. и, может быть, все закончится хорошо, пойдемте.